Всем привет! Еще раз всех поздравляем с новогодними праздниками. В этом видео приглашаем вас с нами в Новый год по-голландски. А именно, мы решили разнообразить нашу карантинную жизнь и снять домик за городом. Начинается наше новогоднее приключение. Мы приехали на базу отдыха, домик сняли. Наш Викторчик спит. А мы едем, ищем наш домик. Сегодня мы заехали без Митчелла и Маряйки. Они приедут завтра, 31-го. А сейчас я поснимаю домик. Так, здесь это вот я зашла якобы. Попадаем в маленький коридорчик. Вот коридорчик. Здесь это в туалет. Дверь, где я только что говорила, окно. Ой, господи, зеркало, что я говорю. Получается вот такой вот душик. Душик. Далее попадаем в коридор. Маленькая комнатка. Первый раз снимаю обзоры, рум-туры. Ну, вот как есть. Тут будут спать Митчелл и Марейка. Значит, по ходу сразу туалетик. Так. Зеркало со мной. И фокус. Где фокус? Где фокус? Так, вот фокус. А это наша будет спаленка. Маленькая кроватка сейчас принесут. Мы взяли с собой подушки, одеяльца. И надо мне еще, что не нравится в этих домиках, надо самому заправлять постельное белье. Экран, телевизор, окно. Едем дальше, выходим. Еще, кстати, в нашей комнате сразу раковина. Да что ж такое, нету фокуса. Раковина и зеркальце. Шкаф, естественно. И проходим в гостиную. Здесь наш попрыгунчик. Здесь мы поставили алкоголь, фрукты. Майкл уже делает барбекюшницу. Виктор смотрит Боба, русского производства мультик. Кто знает, напишите. Пока мы все доставали, чтобы он отвлекся. Так, я уже накрыла тут кое-что на стол. Эти самые копченый сыр из России привезла. Налила себе бокальчик вина. Майкл тут готовит барбекю. Майкл, paar woorden van jou? Это time for вкусно кушать. Время, чтобы вкусно кушать. Молодец, Майкл. Так, я тут поставила яички, чтобы для оливьешечки. Да. Так, ну все, и там холодильник, микроволновка, она же плита. Здесь посуда входит в этот домик. Сюда я что-то уже положила, покидала. Тут посудка такая, чайник, две кофемашин, toch? 2 кофемашин, кран и посудомойка даже есть. Так что вот, все удобства. Вот такие вот дела. Какую-то декорацию мы уже повесили, лампу. Я взяла маленькую елочку треугольную. Вы однажды, может быть, видели, кто смотрел мои видео. Мы ездили в Бельгию тоже на Рождество. Год назад, что ли, или пару год назад. Тоже брала эту елочку. Она всегда с нами. И подарочки положила сюда. Дровами Майкл запасся. Будем дрова. Затопим печку. И будем типа в предвкушении Нового года. А завтра к нам приезжает Марейка и Митчелл. Ну а сейчас мое любимое время дня, когда папа читает книжку, а я уже могу чуть-чуть расслабиться и побыть одной. Вот мы проснулись, смотрю в окно, а здесь такой красивый красный закат, но его не видно. Смотрите, вот, там домик маленький, не видно, тут тоже домик. Подожди, мультик. Ты сам как мультик.
После завтрака мы пошли изучать территорию парка, обследовать все детские площадки. И, как обычно, здесь обязательно есть контактный зоопарк. Маленькая ферма. Можно погладить козочек. Кролики тут бегают. О, как у них прям целые норки тут вырыты. Вот это класс. Мими была бы счастлива. Тут еще, главное, все кролики подписаны. У них у каждого есть свое имя. Лили, Ебо, Пук, Луна, Биби, Бэмби, Бинг. А вот маленький, ой, побежал. Ой, класс, да? Так вверх. Все, Виктор еще хочет на футбол идти играть. Ему этот конянча. Мини-гольф здесь есть. Еще один мини-гольф. Там еще одна далеко, чуть вдалеке виднеется площадка. В общем, для детей здесь просто очень много всего. И футбол парни играют, но парни постарше. На каждой базе отдыха есть свой магазинчик, в котором можно приобрести какие-то продукты первой необходимости и, конечно, лавка с сувенирами. Я не могу пройти мимо. Господи, какая прелесть, посмотрите только. Какая классная идея. Карандаши так втыкать. Надо запомнить такую идею в свой магазинчик на Etsy. А здесь вы видите, как выглядят домики. Вот так обычно они выглядят. Это маленькие домики из красного кирпича. Есть домики на 4 человека, с 2 комнатами и с 3 комнатками. В общем, брели. И вот что нашли. Ух ты, какая тут башня. Можно на нее подняться и посмотреть полностью обзор на обстановку вокруг. Так, 1 евро 50. Сколько хуфел кост? 1 евро? 4 евро, чтобы зайти. И будем подниматься на башню. А что еще делать? Про башню могу рассказать пару слов. Башня этой высотой 40 метров, по-моему, 42 метра. Значит, вход, я уже сказала, 4 евро на человека. Эти такие вот такого плана развлечения обычно делают сама провинция, значит, тот регион Нидерландов, и деньги вырученные все идут на пользу этой провинции, либо с главного города, либо какой-то деревни, так что это все не просто так. Значит, здесь несколько площадок обзорных, вот одна из первых, большая-большая скамейка с видом на лес, и вот такие вот домики для птичек. Вот тут даже видно было, что там лежит мох и гнездышко. Дальше мы поднялись еще на одну обзорную площадку, которая полностью состоит из гамака, из каната натянутого. И можно вот так вот над высотой практически 40 метров подняться и почувствовать себя в невесомости. Я очень боюсь. Но мы пошли дальше, и вот наконец-то мы поднялись на самую главную обзорную площадку. И прямо на крыше сделано вот такой настоящий лес. Ой, можно смотреть. Сейчас, сыночек. Можно вот так вот вокруг смотреть. Сейчас я тебе дам. Держи. Виктор, не стой там. Я очень обрадовалась, что пришло время уходить с этой площадки и ехать домой к камину.
потому что совсем скоро к нам приедет Марейка и Митчел. Так, мой новогодний аутфит на быструю руку. Сейчас, сынок, придет Марейка. Все замечательно. Такие серьги у меня, потом помада красная. Виктор, тихо, подожди, сейчас придет Марейка. Но самое это красивое, что у меня есть, это тапочки. У меня нет туфелек. Обнимай. Иди, обнимай. Митчел и Марейка – два больших максималиста в разных вопросах. Митчел, what is that? Это с собой холодильник привез. Кулка. Кулка. Свои сковородки, тапки и холодильник. Наконец-то, разобрав все вещи, успокоившись, мы сели за стол, заварили чай и стали пить чай с голландскими традиционными пышками, шариками, без которых невозможен голландский новогодний стол. Вот эти вот пышечки круглые и оладьи, такие как бы вот эти, которые слева с яблоками. Apple beignet. Очень вкусно. Дальше мы играли в прятки с нашим главным руководителем. Нету там Митчела, Виктор. Посмотри, Виктор, за диваном. Там тоже нету? За диваном. В большой комнате. Нету? А, где он? Ну-ка. Ну и здесь я могу сказать, что на самом деле в Голландии не принято делать очень много салатов, накрывать огромный стол. И мы этому в этот раз не исключение. Мы сделали такой легкие закуски, сыры, колбасы. Один салат сырный я сделала, чтобы его мазать на крекер. И мы просто сидели, общались и пили, и ждали новогоднюю ночь. Где-то часам 9, наверное, Викторчик пошел спать, а мы продолжали наше общение. И уже вот-вот скоро пробьют куранты. Но сначала перед этим мы встретили Новый год по Москве, а потом уже по Амстердаму. Опа! Totdat je voor of achterover gaat. Nou, die met jou. Het is de mooiste plek Er zitten allemaal struiken naar voren, dus je ziet er bijna weinig van. Oké. Ja. Dankjewel. Wacht. Опа! Вот так начался наш год с походов в лес, совместных завтраков и ужинов у камина и посещения красивых мест. Серенько так, конечно, но все, всем хорошего начала года. Всем спасибо за просмотр и комментарии. Пока-пока.